Всем привет, ребят! Сегодня будет разговорное и очень длинное видео. Предупреждаю сразу, я не хотела это видео записывать, оно вообще не должно было быть. Но раз человек решил, что из личного можно сделать публичное среди определенного круга людей, значит я имею право сделать публичное для всех. Пойдет речь о таком человеке, как Джулиан Лара. Это вокалист группы Кримас Профундеры и также LDMV. О его патреоне, атмосфере на патреоне и его отношению к самим слушателям. Знаете, если бы эта ситуация не затронула меня бы, я бы не стала ничего делать. И никакого бы видео не было, но так бывает. Вы знаете, что у него есть Patreon, вы это видели в моих видео, когда я рассказывала, где делала анпакинги посылок с его мерчем, рассказывала о том, что как важно поддерживать артистов любым способом, не обязательно там покупки только мерч. В данный момент у меня нет подписки на Patreon Джулиана, потому что он писал меня сам. Но по правилам я имею право быть там еще 2 недели, потому что я заплатила за это. Я расскажу вам все с самого начала, это будет длинное видео, но чтобы вы понимали, в чем суть. На Патреоне, на подписке его я почти год. 1 января был бы уже год, так что чуть-чуть оставалось. У меня есть предположение, что с самого начала я мешала парочку людей своим присутствием вообще на Патреоне. Хотя я никого не знала там и до сих пор, в принципе, не знаю. Все мы знаем, когда в новый коллектив всегда принимается с осторожностью, потому что новый человек, ты не знаешь его, когда еще сформировался уже коллектив, то есть это не всегда тебя примут. Да, на Патреоне есть люди, с теми, которыми я познакомилась и до сих пор еще общаюсь, и это очень круто, и я этому очень рада. Но, знаете, такой единственный момент был, не единственный, а вообще момент, то, что когда проходили новые патреоны, все такие были радостные, поприветствовали, там, добро пожаловать на новый патреон, все тому подобное, все подписывались как-то сразу. Я заметила то, что со мной точно такого не было, и там подписки пошли позже, там через 3-4 месяца. И знаете, я не буду навязываться, если человек не общается, не проявляет никакого в плане интереса общения, это смысла нет, и я сама тоже не буду начинать, может быть, человеку вообще неприятно это. Если человек с радостью захочет пообщаться со мной, без проблем. Вообще, я только за. И когда есть минимум общий интерес, то есть общие темы, то есть есть о чем поговорить с разными людьми, и тем более с разных стран. Ладно, в этом не суть. То есть там, дружба, не дружба, мы пришли немного за другим. Не говорили люди, что есть это одна большая семья или армия, это не так. Там те, кто новенькие, это всегда заметят. Для стареньких, наверное, это уже приелось, но для новеньких точно то, что там есть градация, во-первых. Там есть разделение на 2 группы, так, уровнем. Это очень заметно. Хоть это никто об этом никогда не говорит и не показывает, но это очень заметно. Когда были одни люди, там есть, которые имели весомое слово, к ним прислушивались, было все отлично. Была атмосфера сама на Патреоне очень приятная. Также приятное общение, там даже в чате как-то все это было мило, комфортно для людей. Для определенных моментов это все было хорошо. У меня просто записаны такие заметки, я обычно никогда так не делаю, но мне не хочется ничего упускать. Стримы были также разнообразны, от кукингов до всяких викторин, там как-то и взаимодействие видно, что было люди сами этого хотели. Плюс там 3 раза в один. После весны резко сменился фокус на других людей и стало все совершенно потом. Складывалось ощущение, что от стримов к слушателям как-то влияет что-то, что дает понять, что вообще как-то все не то становится.
Еще я могу предположить, что это связано также с уровнями. Потому что я как раз весной была на высоком, ну, достаточно как бы уровне 50, а я была от 5 до 50 долларов. То есть весной я как раз таки была на высоком уровне, там получается 4 месяца, это достаточно хорошая сумма. Вот. Но я прочувствовала на себе, как можно от хорошего, очень хорошего отношения до нейтрального и просто игнора пройти вот эти все круги, я так бы сказала. Но у нас у всех разные цели на Патреоне, как бы кто что преследует, называется. Я прошла именно за музыкой, потому что мне очень хотелось поддержать артиста, и очень хотелось его творчество поддерживать. Как бы новая музыка там, кроме музыки мне больше в принципе ничего и не надо. Это как бы и так понятно. Изначально вообще цель Патреона это то, что когда артист, блогер, музыкант, там, актер, допустим, предоставляет какой-то творческий контент, может быть эксклюзивный, может быть в малой степени эксклюзив, но что-то такое интересное, что люди могут платить за это как бы, благодарят его, и ну, и также типа как бы зарплату выплачивают, если так сказать. С момента выпуска вообще у Джулиана вышел альбом 5 лет назад. То есть мы не забываем цель Патреона самого. Вот. Ну и как бы это, ну, уже пора бы что-нибудь выпустить вообще. Это, тем более, когда Джулиан об этом говорил, что будет новый альбом на Патреоне, то, что да, мы все, скоро все готово, все сделается, это отлично было. И вообще отличный год, по сути. Положительно и отрицательно, можно так сказать, то, что многие артисты остались без работы, без концертов, без зарплаты, но также плюс в том, что они смогли реализовать какие-то свои проекты, которые не могли сделать, когда турили, допустим, те же самые онлайн-концерты. Многие артисты ушли на Twitch, там, показывая, как они делают музыку, как они там играют то же самое, как, ну, общение, в общем, со зрителями, у них больше контакта стало. Летом Джулиан тоже, кстати, пробовал играть, и у него это достаточно успешно получалось. Ну, на самом Патреоне, не Патреоне, а Инстаграме, закрытом аккаунте, что очень клево он играл в плане того, что интересно было. Также плюс он комментировал интересно. Он тоже решил завести Twitch, но, к сожалению, на Твиче ничего так и не было. Но я могу сказать, что да, это был интересный эксперимент, это было очень прикольно. Это было разнообразие, опять же, и это захватывало. То есть ты сидела, как бы, когда смотришь стрим, это было интересно, не хотелось совсем, типа, уходить куда-то. Также выпустился одна песня и клип, это уже хорошо, что не решил вообще ничего, как бы. И опять же разговоры летом тоже были про альбом, что все готово, все круто. Ну, когда человек, соответственно, говорит про альбом, естественно, ожидается, что вот-вот уже выйдут новые песни, и, естественно, мы будем очень рады, то, что вышли новые песни, послушаем их. Будет новый материал, это будет круто. Но также еще скажу, что пока в ожидании этого появилась новая рубрика, это как радио, типа подкастов, с его историями, что Джулиан тоже очень клево их рассказывает, в плане того, что это действительно интересно, он как бы интересно преподносит эту информацию, и ты заслушиваешься, и как бы это получилась отдельная такая рубрика, выходила каждую там неделю. Сейчас, к сожалению, тоже не знаю, как на данный момент, но пока я была на Патреоне, там какой-то период она вообще не выходила. Но это было тоже интересно, это, считайте, новым, интересный материал, как бы. Также можно узнать про него что-нибудь в плане, как он вообще там, допустим, детство проводил или еще что-нибудь такое. Но в последнее время все складывалось ощущение больше, что это больше все для галочки, типа я вот выполнил все, больше ничего не требуется. Как бы ладно, есть контент, и это хорошо, то что в принципе вообще когда ничего, это хуже, наверное. Сейчас полностью изменился Patreon, если вы задаете. К сожалению, у меня сейчас, у меня нету старого, как было до. Еще могу сказать одно, что, к сожалению, в их семье, в их армии нельзя иметь противоположное мнение. Совершенно. Либо хорошо, либо вообще ничего ты не говоришь. Ну, как бы, знаете, если когда все одно только положительное из месяца в месяц, и должно как минимум складываться ощущение, появляются мысли, что, возможно, что-то как бы не то.
потому что никогда не бывает. Всегда не бывает, что все хорошо, потому что всегда надо себя адекватно также оценивать и как-то дальше расти. Хороший контент — это всегда из положительного и отрицательного. Возможно, скорее всего, даже я так предполагаю, что за другую точку зрения, за другое мое мнение, ну, за мое мнение я и поплатилась за это. То, что да, что меня он исключил. Я не строю себя какого-то там пушистого, доброго человека, там, допустим, нет, ребят, у меня есть косяки, это свойственно всем людям. Было пару моментов, сейчас осознаю я то, что были провокации со стороны определенных людей. К сожалению, я на эти провокации велась. Да, я могу так сказать. Ну, могу сказать одно. Где присутствовал этот человек, всегда был конфликт. А если там один был стрим, где мирили через одно письмо двоих людей, этот человек был. Также, когда вот в чате собирали деньги на подарок Джулиану, тоже возник конфликт, и этот человек там же был. Также произошло и со мной. Я могу рассказать один момент с календарем. В плане того, что когда позиционируют так, что это прям супер эксклюзив какой-то, ты не ожидаешь, что это будет календарь, как минимум. И как минимум, когда спрашивают про мнение, то надо принимать все точки зрения, не только, опять же, положительные. Я высказалась, я написала о том, что календарь — это не та эксклюзивная вещь, которую как бы надо преподносить так и в этом плане. Каждая вторая группа это делает, и делают, оказывается, по размерам, по цене, по доставке дешевле. То, что у Джулиан действительно была дорогая доставка. Доставка была действительно дорогая по поводу календаря, и как бы когда ему писали об этом, он не блокировал никого почему-то. Также я сказала о том, что поддержка заключается не только в покупке мерча, но и другим способом можно поддержать артиста, начиная от тех же заявок на радио, распространяя через друзей, там, допустим, или еще как-то, просто где-то репостить его музыку, где-то просить в каких-то пабликах. На что Джулиан дал мне понять, что я совершенно ничего не ценю. Ну, ладно, это его мнение, пусть будет так. Как бы нет смысла что-то доказывать. И там, конечно, за него все заступились. Понятно, когда скупают одни и те же люди мерч, действительно одни и те же люди, и новых никого особо не было, то, естественно, люди и будут за это поддерживать его, за это будут его благодарить. Как бы, окей, ладно, пусть будет так. Потом понятно, что уже начинает как-то человек относиться совершенно по-другому. Когда началась, я, видать, слишком много задаю вопросов. На протяжении всего года задавала, скорее всего, поэтому люди могут так реагировать. В общем, перед стримом там какой-то период была фотография, я подумала, что это обложка альбома, когда тем более Джулиан говорил, что уже все выходит. Честно, я не знаю, может быть, он показывал эту фотографию на стримах, потому что у меня месяц не было на стримах, там, по обстоятельствам. И я думала, что, я не видела, я подумала, я реально написала, что это обложка альбома, там действительно такая фотография подходила на это. То есть, на что Джулиан сказал, нет, я написала, окей, ладно, но я не знаю, зачем дальше человек написал о том, что он сделал все, но барабанщик не записал партии. Для меня это непонятно, честно. Ладно, ждем следующего года, называется. Потом через какой-то период был стрим. Я подвожу к сути. Я позадавала вопросы, потому что на стримах особо никто не задает вопросы, и не знаю, вообще интересно творческая часть именно Джулиана или нет людям, но я не знаю. И это все равно какое-то разнообразие, от каждого человека, интересно позадавать вопросы, и всегда, мне кажется, артисты рады, когда им задают вопросы. На что я просто спросила насчет даже диска, насчет того же видеоклипа, что последовали ответы, что, возможно, это все в следующем году. Ладно. Также я спросила про кавер-версии, которые записал Джулиан, будут ли они доступны для всех, или это чисто для патрона. Что Джулиан сказал, что он не знает, возможно, в следующем году, возможно, в следующей году или на следующей неделе, И
то, что он делает все это в свое удовольствие, то, что он не стремится выпускать прям все это за деньги, как бы, знаете, ощущение, что человек уже, когда говорит особенно про свою карьеру, то, что для него она очень важна, но обычно люди будут стараться для своей карьеры и сделать так, чтобы его не забыли и знали как музыканта, чтобы не забывали, в принципе. Складывалось впечатление, что, в принципе, ему уже карьера-то, ну, как бы его именно проект особо-то и не важен, что ли. Для него, ну, как сейчас все идет, типа, окей, ну, ладно. Впоследствии у меня возникли вопросы, что я задала после стрима, и как бы я не ожидала такую реакцию, действительно. Мои вопросы не были какие-то такие там провоцирующие, грубые или как-то несущие негатива, если честно. Я, честно, не ожидала вообще такой реакции, правда, ребят, как бы для меня это был немного шок, если честно. Сейчас все прикреплю, чтобы вы понимали, о чем идет речь. Я даже так отодвину, чтобы вы видели все скрины, как бы мне нечего скрывать, то есть вы судите сами, было ли с моей стороны какой-то негатив или нет, но, к сожалению, у Джулиана был негатив. Вот я, честно, не ожидала такого. Вот эти вопросы, то, что я прикрепила, то, что вот показывала вам, чтобы вы знали. В основном я спрашивала про музыку, именно про музыкальный контент, вообще он будет или нет. То есть вы сейчас почитаете, можете поставить на паузу, там, попереводить, допустим. Что Джулиан отвечал в плане того, что это для него, он хотел показать, как идти к своей мечте, то, что он это много всего сделал для Патреона, но впоследствии это дальше пошло слишком грубо, если честно, ребят. Особенно, когда вы говорите про пандемию, как бы все артисты, да не все, ну, все артисты, в принципе, все люди в период пандемии столкнулись с тем, что не могут то-то, то-то сделать, но они имели шанс показать это. К сожалению, Джулиан этого не делал, но он списал все на пандемию. Я не понимаю, кстати, при чем тут это. Дальше для меня очень сильно поразил и самый удобный способ обвинить человека за его же вопросы. То есть он меня обвинял за мои же вопросы, и непонятно. Начиная от английского, то, что да, это не мой родной язык, да, я не могу понимать не все, но если что-то я переспрашивала, это может быть раз 3-4 за весь год было. Обвинять человека в этом, но я считаю, что это очень как-то странно. И когда он сам делает свои же грамматические ошибки и построение предложения, и в словах ошибки, то стоит задуматься, так ли это вообще или нет. Стоит вообще об этом человеку другому говорить, когда ты сам не можешь делать что-то правильно. Последнее, это сообщение про Patreon меня вообще повергло в шок в плане того, что человек меня обвинил, что я у него все скопировала. Я могу прикрепить свой Patreon и его Patreon, чтобы вы понимали, что я там скопировала, не знаю, но хочу открыть секрет, то что, во-первых, у Джулиана Patreon 2 года, а до этого другие люди делали патреоны, и как бы я также могу сказать, что он у кого-то что-то скопировал, потому что все закрыты аккаунты, там какой-то эксклюзивный материал, это давно у всех есть, и не только на Патреоне, как бы. Поэтому, ребят, для меня это был типа шок, то есть обвинять меня в том, что я что-то взяла, но это очень странно, и я считаю, что это глупый поступок был у человека, либо он пытался чем-то задеть, чтобы хоть как-то там сделать так, чтобы это, типа, я выглядела глупым человеком. Но нет, ребят, Patreon это есть Patreon, это общедоступная платформа для всех, и каждый имеет право делать то, что там хочет. И тогда вообще, по идее, все, кто делал после, вы скопировали просто у Джулиана, тогда я точно так же могу сказать. Можно также сказать, что Джулиан пошел на Twitch, когда все пошли другие артисты раньше него, что он тоже скопировал. Ну, это детский сад, правда, ребят, я не буду это даже оспаривать, потому что это глупо, я считаю. Как я узнала, что я вообще отписана от Патреона, для меня тоже было непонятно в плане того, что есть чат, где они собирают, где патронши собирали деньги на подарок Джулиану. Приходит сообщение, то, что вот так там то-то, то-то. Я прочитала, допустим, но я смотрю, я не могу ответить. Я сначала не поняла, может быть, вдруг они закрыли, чтобы, не было спама, и тем более, как бы уже дата скоро подходила, то есть, как бы это логично, в принципе. Вот, но я смотрю, потом меня удалили. Я такая вообще не понимаю, что случилось.
Пишу организатору этой группы, маме. Вот. Это одна из топ-патронж. Ну, вы понимаете, почему именно топ. К сожалению, реакция человека тоже для меня непонятна, она даже неадекватная, я бы сказала, где человек проявляет грубость. Просто, чтобы вы понимали, в чате это милый, добрый человек, и ты не ожидаешь от этого человека, чтобы вот так вот она делала за пределами чата, по сути. То есть, я сейчас прикреплю, то есть я спокойно, адекватно спрашиваю, типа, в чем проблема, почему меня удалили, как бы, с чем это связано. Что человек, к сожалению, проявляет грубость. Вы сами поймете по сообщениям, что я поняла, такое, бессмысленно у этого человека что-то либо спрашивать. Как бы человек съязвил, позволил себе грубость. Спросила подружки, типа, она не имеет понятия. Я скажу так, ребят, это была личная беседа, то есть она никуда не выходила ни за какие пределы Патреона, в плане того, чтобы кто-то еще знал. Как они могли узнать? У меня есть два предположения. Сказал лично сам Джулиан. Я не знаю, к сожалению, что он там лично им сказал. Либо у них есть чат отдельно ото всех, для супер каких-то там важных людей, которые где-то они что-то обсуждают, может быть, каких-то патреонов, которые чем-то им не устроили, допустим. Потому что женский коллектив, вы сами понимаете, это еще то змеиное логово, как бы. Я не исключаю это, потому что резко вот так все отписались. Девочки, с которыми я, в принципе, не контактировала, ни в чате, ни за пределами Патрона, да, они там из какие-то там на сторис, допустим, отвечали, я тоже им спокойно отвечала, все. Я не знаю их мнения, они не знают ничего обо мне. Я о них ничего не знаю, но резко отписались, как бы я предполагаю, что там кому я сильно мешала, могли бы все что угодно наговорить. Также я не знаю, что сказал Джулиан им. Поэтому мне больше, скорее всего, кому я мешала, они всякую чушь могли наговорить им. Вот, как бы, понимаете, то, что если есть какие-то проблемы, это не решается за закрытыми дверями. Тот, кто все это организовал, в плане того, что именно патрон, я имею в виду, должен иметь нейтральную сторону и слушать обе стороны, а не только одну, где без какой-либо причины тебя могут как-то оболгать. Я как бы с ними не контактировала, не общалась так, чтобы вот так вот прям общаться. Как бы ни в чатах, ни в личных сообщениях. Для меня было непонятно, что я им сделала такого, что они отписались. Я понимаю, что когда вот эти пару человек так сделали, возможно, они, кстати, могли бы что-то и наговорить. Я не исключаю это, потому что если это топ-патроны, конечно, топ-патроны, к ним, конечно, будут прислушиваться. Вот, и эти люди, возможно, могли что-то наговорить, я не исключаю этого, потому что с другими девочками не контактируем, а с вот этими двумя людьми я так, пару как-то так было, что общалась, и, возможно, они могут... Я не знаю, что им Джулиан сказал, и что они ему могли сказать, допустим, если обсуждали где-то... Если проблемы, то они решаемы, но, к сожалению, ко мне никто не обращался, никто ничего не писал, и, как бы, понимаете, что это некрасиво в глазах остальных людей, которые меня не знают, на Патреоне, допустим, да, я, наверное, сейчас кажусь каким-то злым монстром, который ничего не ценит, очень грубый человек, очень какой-то, наверное, надоедливый, может быть, не знаю, слишком любопытный, может быть, но, скорее всего, больше, типа, агрессивный. Как бы агрессии с моей стороны не проявляется. Если, возьмите, даже так объясняю, ребят, смотрите, когда если человек хочет показать агрессию или какую-то злобу, какую-то грубость, он показывает сразу. Человек не будет сидеть практически целый год, отдавая вот так вот деньги, за просто так, отдавать деньги, чтобы показать свою злость и грубость. Нет, ребят, это проявляется сразу. Вот. Поэтому, если вы считаете, что я очень ужасный грубый человек, то можете спокойно отписаться. Я не призываю вас как-то хейтить в их сторону, я не призываю вас перестать слушать музыку, не призываю вас отписываться, я наоборот, типа, ребят, идите подписывайтесь, потому что с того момента, как я пришла на Patreon, было где-то 118 человек, и за этот период не прибавилось нисколечко, даже наоборот стало меньше, где-то сейчас стало 109, даже вот так я смотрела недавно.
Когда отписали меня, кстати, как раз я проверяла, так или нет. И как бы Джулиана почему-то двойные стандарты, когда он говорит то, что люди про других артистов, то, что они призывают всех ходить на концерты, покупать мой мерч, вот так вот, ну, в такой язвительной форме. А предположим, что у них только единственный способ заработка — это именно музыка. Именно когда люди покупают мерч. Они не имеют другого дохода. Но, к сожалению, на Джулиана патрон приходит не за музыкой, не из-за его творчества, не по собственному желанию. Всегда идет через... я слишком много говорю. Через какие-то там клоны, допустим, тот же самый календарь было также, через плакаты вот эти, то есть как бы, почему двойные стандарты, почему ему можно, другим нельзя, вот так. Ребят, я не призываю вас хейтить в какую-либо сторону, ни в мою, ни в их, я призываю наоборот, чтобы вы поддержали, может быть, слушали, вот, в плане того, что это мое мнение, и как бы оно субъективное, конечно. То есть я все рассказала со своей стороны, потому что я не хочу выглядеть в глазах других людей, других патронов, каким-то ужасным человеком и злым, который не ценит совершенно ничего. Ребят, если бы я ничего не ценила, я бы не покупала мерч, я бы не переходила на уровни, я бы не записывала видео, даже поздравления с Новым годом. Это в плане того, что не очень приятно. И действительно ты понимаешь, что, блин, из-за какого-то женского коллектива человек лишается других патреонов в плане того, что когда идут отписки, это очень странно, это неправильно. Я один бы совет сказала бы Джулиану: проанализируй свой патреон именно с точки зрения людей. Посмотри, кто тебя окружает. И правильно ты расставил приоритеты в плане того, что имели огромное влияние в плане именно на аудиторию, которые действительно тебя поддерживали, которые создают всякие фан-паблики, типа Shadow, вот эти вот. Стоит ли терять большинство своих патреонов из-за некрытых людей? Я предполагаю, что, скорее всего, были какие-то, может быть, такие моменты, ситуации, что также кого-то блокировали. Возможно. Потому что, возможно, кто-то так же думает, как я. И где-то в глубине души они со мной согласны. Ну, из-за своей же точки зрения, да, я могу так сказать, что я пострадала в плане того, что я не могу теперь поддерживать артиста. Ладно, окей, как бы, я не жалею ни о чем, сразу говорю. То есть я не жалею о тех же деньгах, которые там были. Там достаточно, ну, как бы, хорошие были суммы. Я не жалею о потраченном времени, которое там побывало. То есть это было интересно узнать, что и как. Но я не очень люблю, когда людей выставляют так, что он самый ужасный и плохой, не разобравшись в ситуации и не узнав вообще обе стороны, не выяснив причину, потому что я до сих пор не знаю причины, из-за чего это могло быть. Когда, если, допустим, меня обвиняют в той же самой грубости, но, ребят, вы имеете такие двойные стандарты в плане того, что общаетесь вы там так, а с другими людьми просто по-другому. И я очень желаю то, что, конечно, чтобы у Джулиана процветание карьеры все хорошо шло. Как бы у меня нет никакого негатива к нему, но у меня уже немножко меняется мнение, стоит ли вообще посещать дальше концерты, потому что, ну, есть концерты в Крымас Профундера, которые мне группа действительно интересно тоже послушать. И я бы очень хотела попасть, но думаю, что они, как бы, они приезжали в 2019 году, но у меня не было в плане того, что именно я поздно очень узнала, что они уже приезжали. Ну, они приезжают в следующем году, но у меня уже также не приезжает и на Биг Ган. Вот. Я покупала билет на Биг Ган ради Крымас, честно скажу, там на все дни. Вот, но у меня теперь уже закрадывается, мне стоит ли вообще ехать, потому что это все равно будет неприятная ситуация. Да, люди могут забыть, люди могут, типа, сделать вид, но он знает меня, я знаю его. И уже будет все равно это напряжение. Как бы я же не могу так то же самое пойти на автограф и пропустить его. Это будет очень странно. С точки зрения других людей, типа, почему? Вот. Я бы, ну, конечно, я желаю Джулиану, чтобы... Я желаю Джулиану, чтобы было процветание в его карьере, как бы все хорошо сложилось, у меня нет никакого негатива.
Но у меня уже нейтрально, как бы, может, был бы даже чуть-чуть негатив, но он уже прошел. Вот. И в плане того, что я желаю каждому патреону не оказаться на моем месте. Просто по-человечески. Потому что это очень задевает человека, когда ты не виноват ни в чем. Просто потому что элементарно можно поговорить всегда. Вот. И люди, хотите, подписывайтесь на него, хотите, отписывайтесь. Я одно могу сказать, это мое мнение. Вы должны думать сами своей головой, не быть под влиянием. Я сказала и хорошие, и плохие моменты. То есть вы должны понимать то, что там не все так плохо. Там все, в какие-то периоды это может быть и не очень хорошо, но какие-то периоды это достаточно очень круто. Я просто надеюсь, что Джулиан будет понимать, о чем. Я не знаю, посмотрит, не посмотрит это видео. Я не знаю, посмотрит патронша или нет. Для меня это, не знаю, важно будет или нет, в плане того, что у них уже сформировалось обо мне мнение в плане негативном. Они, я не знаю, там большинство людей как относилось вообще ко мне. То есть, и какое бы ни было видео, доброжительное или отрицательное, у них все равно будет уже предвзято отрицательное мнение. Может быть, кто-то посмотрит и поменяет обо мне мнение. Я не знаю, ребят. Честно, я не сужу ни Джулиана, ни их. Пусть раз они решили так, пусть это будет так. Ладно, окей, я не против. В плане, окей, все, мы отпустили эту ситуацию. Недоступны мне патроны, ладно, бог с ним. Вы знаете, как я поддерживаю других артистов, то есть, если что, мне есть всегда кого поддержать. Вот. Надеюсь, у них сейчас на Патреоне все очень отлично, все супер позитивно, супер теплая атмосфера. Кто знает. Вот, если я так мешала им, если был какой-то со стороны мой негатив. Ладно, пусть будет. Надеюсь, что у них там все идеально сейчас. Поэтому, ребят, строго не судите. Ребят, хотите выражать свое мнение? Мне даже интересно, кто-то, может, сталкивался с таким или нет. Выражайте свое мнение. Да, нет. Права я, не права в этом или нет. Иначе, где вина, где нет вины, пожалуйста, пишите. Но я призываю вас, правда, не лейте негатив в их сторону. Вот. Пусть будет так. Если они решили, пусть так. Вот. Существует всегда правило бумеранга. Я просто хочу вас предупредить о том, что вы тоже можете с таким столкнуться. И поэтому, ребят, такие маленькие правила, может быть, если кто-то, допустим, захочет подписаться, все-таки посмотреть, узнать, что там, как всякое бывает. То есть постарайтесь либо постарайтесь не выражать свою точку зрения, постарайтесь это делать, может быть, в какой-то нейтральной форме или только чисто положительной. Постарайтесь подружиться со всеми. Может быть, это тоже большое влияние будет. Постарайтесь подружиться с ними, постарайтесь быть более приветливым, не таким, может быть, закрытым человеком. Постарайтесь больше проявлять позитива, больше хвалить людей, патреонов хвалить, я не знаю, ребят. Поэтому вот так, это было мое мнение. Я вам рассказала хорошие, там не только негатив, я рассказала вам хорошие и отрицательные стороны. И только ваше решение, хотите вы там быть или нет. Вот так. Все, ребят, спасибо вам, тем, кто посмотрел это видео до конца. Я не жалею ни о чем. С моей стороны нет негатива. Он уже весь прошел. Потому что было непонимание, почему. Я до сих пор, кстати, еще раз говорю, я не знаю почему. Вот так. Пусть будет так. Я желаю вам хороших, позитивных мыслей. Не сталкиваться никогда с таким. И напишите свое мнение. Мне будет интересно почитать. Я готова и к негативу, ребят, и к каким-то там дизам, может быть, блокировки видео, потом всякое может быть и к положительным моментам. Так что я жду, напишите вы или нет. Так что вот, спасибо всем за просмотр, всем до скорой встречи в новом видео.